Я несу тебе свои мечты, открываю радости невзгоды, и ты хранишь меня от непогоды. Пусть я буду счастлива с тобой, ведь ты дарован мне судьбой. На пути земном я встретила тебя, и сердце встрепенулось, любя. Я верю в верность лишь твою, и всей душой тебя люблю. Я надеюсь только на тебя, ты свет жизни вечный для меня. Будь счастлив, Дед Мороз, здоров и весел. Пусть у тебя в окне не гаснет свет. Пусть в честь тебя звучат стихи и песни. И в терем твой летит от нас привет. Ты добрый дед, и все на свете можешь устроить, сделать или подарить. Ты и таланты наши приумножишь, и серый день способен расцветить. У нас мечта есть, Дедушка Мороз, ты помоги ее осуществить. Хотим мы на земле родной, без слез, без страха за детей своих пожить. Растить их и воспитывать спокойно, на благо общее отдать свой труд, чтобы Россия вся жила достойно, без безобразия и без причуд. Ну что, исполнишь, дед, мечту народа? Нам стоит перемен счастливых ждать. Будь от беды нам всем громоотводом, а мы твою восславим благодать. Зимнее чудо в Калининграде. Признаки зимы вполне известны. Снегопад, сугробы снега, стужа. Так всегда в России, повсеместно. Только с нашим краем снег не дружит. Мы зимой привыкли видеть слякоть, черные дрожащие деревья от порыва ветра забияки, да по небу серых туч кочевья. Но однажды, в зимний день бесснежный, мы с подругой, вот с этой Зоей, чудо усмотрели. Ветерок кустов коснулся нежно, и они призывно зазвенели. Там, в кустах, с хрустальным чистым звоном светочек, свисающие льдинки, бились друг об друга иступленно. Сердце мне, разбив на половинки, дух зашелся даже на мгновение. Льдинки все звенели и сверкали. Мы решили с Зоей, без сомнения, город наш они благословляли. Хорошо. Сколько же чудес под небесами, сколько красоты вокруг, не счесть. Просто мы не верим в чудо сами, а оно, как оказалось, есть. Я шла к вам сюда, друзья мои, и ко мне подошла на перекрестке мудрая фея Веринея и сказала: передай своим друзьям. Год собаки, значит, образы разной породы собачек и мои пожелания в новом году, чтобы каждый из друзей получил. Я, наверное, не буду время это так раздам сразу, да? Или хотите выбирать сама? Вот. Пожалуйста. Спасибо. Понятно, да? Аномалия погоды называется. Снег выпал только в январе, Пушкин. А нынче даже в январе
Не дождешься снега. Кисель всю зиму во дворе и морось плюсовая с неба. Ну верить, нет ли, не отдаст свои позиции природа. Сегодня май на снежный насыпь и на мороз наладит моду. Чему делиться, господа? Зима, как женщина, капризна. Коль нужно нет, подкинет да. Коль ждешь мороза, дождик брызнет. А может, злые холода на том боку земли скопились. Впервой за долгие года на дядя Сема не скупились. Что ж, мы подшефные берем вас подмороженные янки и самогоном ототрем, и на ляске печь сварганим. Гость, ну что, дурашка, изголодался? А твой хозяин поди-ка сыт, на городское жилье подался. Какой на даче зимою быть? Давай заходь ко мне, бедолага, сейчас похлебку сообразим. Харчи мои не с блатного склада, но на ужин хватит двоим. Не жадничай, ешь спокойно, дал бы косточку похрустеть, да не взял. Не гляди укорно, будешь есть, что в натуре есть. А теперь приляг у камина, отогрей худые бока. Вижу, ты не глупая, не глупая псина, и душа, как шерстка, мягка. Отогрелся, поел, понимаю. Не винись, дружок, ничего. У собаки служба такая, ждать хозяина своего. Дети рождаются, каждый причастен. Дети рождаются, все ради счастья. Проще простого в нашем пространстве жить, не нарушив закон постоянства. Стволовые клетки в людском океане. Жизнь заморожена, стыдно, сперма в стакане. Счастьем обласкана интернет-ивным. Вроде бы песенка, слушать противно. Пишет хай-тек мне, стволовую клетку к сердцу прижми, как ребеночка детку. Так растворяется святость в пространстве, кровь испаряется, жизнь обрывается. Лишь обручальные кольца оковы, колом проблем гремят, как подковы. А в океане людском под копытом ты одинокий, подавлен, разбитый. Сердце инфарктом рвется на части. Детка, кровинушка, ты мое счастье. 7 декабря 13 года. Дай Бог ему здоровья, дай Бог встреч в новом году всем нам. И еще моему любимому другу, который нашему другу, не моему, нашего сузоду, я хочу его подарить вот такой календарь. Кому? Собачий год. А вот у нас вот сидит Зуев, товарищ. Товарищ Зуев. Зуев. А, Зуев, я. Тебя хочу, я совершила сюда. Совершила. И хромал в следующем году. И чтобы у тебя Спасибо. была. Коля, встань так. Коля, встань так, я тебя и вместе с ней. Так, повернись вот туда чуть-чуть, вот так, чтобы наш корреспондент. Все. Все видно. Все. Все видно. Я специально Дорогие друзья, ну, хорошо. Мы сегодня не бывало закончили пораньше. Я думал, будет весь зал. Ну, наши знаменитости, вот Билалов должен приехать, наш бар знаменитый, знаете, да? Как его, но он работает, возит начальство на своей машине, разводит. Новый год скоро, да? Красов студентов учит. Малышев там заседает где-то, с рыбаками там занимается. Вот это, ну, все заняты делом. Даже Булдакова, я с ней позавчера видел ее или когда-то, а сегодня Билалова смотрит, Булдакова спрашивает, будет это или не будет. Хотя я говорил, что будет, да? Все думают, что под Новым годом ничего не будет. Но всегда. Мы даже по председателю 30-го проводили такую встречу. Уж тогда, уже, сколько, 2001 года, и вот такие встречи я веду. Ну, а следующая встреча, ну, завтра будет в Калининградке объявление в газете, что 8 января 12 часов в Музее Мирового океана мы будем проводить Это понедельник. 8-го рождественские встречи, да. Так, кто ты? Так. Виктор, сейчас пойдешь,
Вот, иди сюда, нажми вот эту кнопку. Не, он не так Да, он хочет. знает, какую. Виктор, нажми вот эту кнопку. Вот эту кнопку. Надо было поставить очередь. Герман второй стул бери. Да. Сюда. Так, нажми на эту кнопку. Несколько раз нажимай, Вот так. чтобы было красиво. Подальше, подальше, не дальше. Все. Давай. Не просто красиво, а очень красиво. Ближе, подальше. Все?